Я хочу прочесть несколько стихотворений Марины Ивановны Цветаевой. Я без нее не могу. Кто без нее может? Ну, я тоже не могу. Да. Вечерний дым над городом возник. Куда-то вдаль покорно шли вагоны. Вдруг промелькнул прозрачный анемоны в одном из окон полуденский лик. На веках тень, подобием короны лежали кудри. Я сдержала крик. Мне стало ясно в этот краткий миг, что пробуждают мертвых наши стоны. С той девушкой у темного окна видением рая в сутоки вокзальной не раз встречалась я в долине сна. Но почему она была печальна? Чего искал прозрачный силуэт? Быть может, ей и в небе счастья нет. Точно гору несу в подоле, всего тела боль. Я любовь знаю по боли всего тела вдоль. Точно поле во мне разъяви для чужой грозы. Я любовь знаю подали всех и вся вблизи. Точно нор во мне прорыли до основ, где смоль. Я любовь знаю пожили всего тела вдоль. Стонущий, сквозняком, как грива оливаясь, гум. Я любовь знаю по срыву самых верных струн. Горловых ущелья ржает живая соль. Я любовь знаю по трели. Нет, по трели. Всего тела вдоль. Я помню ночь на склоне ноября. Туман и дождь. При свете фонаря ваш нежный лик, таинственный и странный, по-дикенсовски тусклый и туманный, знобящий грудь, как зимние моря. Ваш нежный лик при свете фонаря. И ветер дул, и лестница велась, от ваших губ не отрывая глаз, полусмеясь, сплетая пальцы в узел, стояла я, как маленькая муза, наивная, как самый поздний час. И ветер дул, и лестница велась, а на меня из-под уставших вежд струился сон сомнительных надежд. Затронув губы, взор стремился мимо. Так Серафим, томимый и хранимый таинственную святостью одежд, прельщает мир из-под уставших вежд. Сегодня снова Диккенсова ночь, и также дождь. Так же не помочь ни мне, ни вам, и так же хлещут трубы. Лестница летит, и те же губы, и тот же шаг, уже спешащий прочь. Туда, куда-то, в Диккенсову ночь. Не любовь, а лихорадка, легкий бой лукав и лжи. Нынче тошно, завтра сладко. Нынче помер, завтра жив. Бой кипит, смешно обоим, как умен и как умна. Героине и героям я равно облещена. Жезл пастуший или шпага, зритель, бой или гавот. Шаг вперед, назад, три шага. Шаг назад и три вперед. Рот как мед, в очах доверие, но уже взлетает бровь.
не любовь, а лицемерие, лицедейство, не любовь. И итогом этих, в скобках, несодеянных грехов станет легонькая стопка восхитительных стихов. Волосы я или воздух целую? Веки или веяние ветра над ними? Губы или вздох под губами моими? Не распознаю и не растолкую. Знаю лишь целой блаженной эпохой, царственным эпосом, струнным и странным приостановится это облачко вздох. Друг, все пройдет на земле. Аллилуйя! Вы, любовь, и ничто не воскреснет, но сохранит моя темная песня голос и волосы, струны и струны. Короткий смешок, открывающий зубы, легкая наглость прищуренных глаз. Люблю вас, люблю ваши губы и зубы. Вам это сказано тысячу раз. Еще полюбить я успела. Постойте, кажется, руки у вас хороши. В долгу не останусь. За все успокойтесь, воздам неразменный денькою души. Посмейтесь. Пусть нынешней ночью приснятся мне впадины чуть улыбнувшихся щек. Но даром не надо. Давайте меняться. Червонец за грошек, стишок за смешок. Мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами, что никогда тяжелый шар земной не проплывет под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной и не играть словами, и не краснеть удушливой волной, слегка соприкоснувшись рукавами. Мне нравится еще, что вы при мне спокойно обнимаете другую. Не порочите мне в адовом огне гореть.